Привет всем, дорогие друзья. Так скажем так, срочно в номер и срочная информация. Ну, не то, что срочная, просто, возможно, она кому-то будет полезна. Я, когда снимал ролик про цепи, про замену цепей, про замену муфты VVTi, в них говорил о том, что меня напрягает звук. Какой-то непонятный стук в двигателе с левой стороны при резком нажатии на педаль газа. В итоге, просто кто не смотрел, так буквально вкратце расскажу. В итоге, после того, как я вскрыл цепь, то есть посмотрел, оказалось, что на правом верхнем натяжителе был сбит башмачок, и цепь барабанила по металлу. Естественно, когда все это мы поменяли, звук такой, тоже звук металлический, он, соответственно, пропал. То есть машина стала работать намного тише. Но как только я мотор запустил, то есть резко завелся двигатель, обороты подскакивали, и стук опять появился. Он, как сказать вам, он не стук был, это был вот щелчок такой. Вот еще раз повторюсь, может быть, я уже говорил про это, что как вот палец в поршне, да, когда он там ходит, то есть вот такой звук. И он только один раз, то есть при резком нажатии на педаль газа. Причем я проверял как, то есть запустился, он резко подпрыгнули обороты, он щелкнул. А потом, то есть мотор работает ровно. Опять на педаль прям нажал, прям в пол резко, чтобы обороты подскочили. Он опять щелкнул. Допустим, довел обороты до 2-3 тысяч довел. Опять резко на этих же двух, сильнее продавил педаль. Когда щелкнул, когда нет. Потом моментами он просто пропадал, этот звук. То есть, не было его даже при запуске. То есть, запустил машину, не щелкало. Резком нажатии на педали тоже не щелкало. В итоге, меняется, соответственно, после того, как я поменял цепи, я все это поменял, да, двигатель стал работать лучше, но щелчок этот, собака, так и не ушел. Я просто немного замотался, не успел про это написать, но вижу, что людей это интересует. Я начал рыть дальше. Я ездил к мастерам, все говорили, что я говорю, вот поменял и вязка муфту поменял. А вязка муфта реально была неисправна, но по результатам диагностики, то есть диагностика показала, что там ничего не меняется, то есть правая вроде как работает, левая нет. Честно вам скажу, проехав на машине, что-то я особо прям не почувствовал, что у меня что-то там поменялось. Хотя по диагностике теперь у меня все муфты работают четко. Вот. Но щелчок этот меня задолбал. Я попросил человека, Серегу, мой хороший друг, который ремонтирует, которого я допускаю к своим автомобилям. Вот. Заехали мы в гараж, он залез в яму и начали слушать. Я говорю, может быть, это просто было такое распространенное мнение, что, это как мнение, не мнение, что лопается двигатель идет, потом идет не маховик, а такая звезда большая. И когда она со временем, ее там немножечко ведет, она начинает за что-то цеплять, но это полубред. Я говорю, Серега, что-то не то. И мы начали слушать. И он предположил, что возможно, этот щелчок идет от катализаторов, от выхлопа. Момент, запомните, от выхлопа. И потом, когда вылезла ошибка по этим самым катализаторам, мы начали это все дело снимать. Но снимал не я, то есть заснять это по сути не получилось. Но суть в чем? Верхний кат высыпался, практически весь. То есть его даже выбивать не пришлось, он там уже, ему было хана. А именно с левой стороны, именно с второй по ходу катализатор, то есть вот эта банка, правая баночка была целая, а левая банка, она была треснута полностью. То есть, ровно на две половинки она разбиралась с трещиной посередине. И мы, когда это все увидели, мы подумали, что когда при резком нажатии на педали газа вырываются выхлопные газы, и за счет вот этой трещины и создается этот щелчок. Я не знаю, это нельзя было никак проверить, так это или нет, но после того, как выбили и вырезали эти катализаторы к чертовой матери, щелчок этот пропал. Вот в чем, как говорится, прикол. То есть, либо в верхней банке вот это все, что там развалилось, оно как-то гремело при резком, еще раз говорю, оно гремело не постоянно, а вот
единовременный щелчок при резком поднятии оборотов. Единовременный, не тррр там, да, как-то, а вот щелк и все. То есть, возможно, как-то там все это, вот за счет вот этой вот либо трещины во втором катализаторе, либо что-то болталось в первом. Но по итогу, после того, как мы их убрали, этот щелчок прекратился. Еще раз говорю, единовременный щелчок при резком нажатии на педали газа. И один раз он щелкает, все. То есть вот нажал, он щелк, все, прекратился. Поэтому, ребята, если у кого такая же история, ну, есть шанс как бы проверить. Потому что вдруг у вас проблемы с катализаторами, и это вам поможет. Ну вот мне лично помогло. Как только каты вырезали, все, эта проблема ушла. Ну, в общем-то, про это именно я вам сегодня и хотел рассказать. Кто смотрел, большое спасибо. Понравилось — лайк, не понравилось — дизлайк. Обязательно подписывайтесь на канал. Ну и помните, что не бывает плохих автомобилей, бывают только плохие хозяева. Всем пока!